хочу рассказать вам про редьку. Однажды в какой-то литературе прочитала, что Лев Толстой каждый день делал себе салат из овощей. Он брал морковку, красный буряк, редьку, тер все на терку, добавлял соли и заправлял растительным маслом. Нужно дать постоять такому салату 2 часа. Когда я попробовала сделать такой салат, получилось очень даже вкусно. Сама редька острая, ее как-то так не очень поешь-то. А вот когда со сладким бурячком, со сладкой морковочкой, то терпкая редька и сладкие овощи как раз получается очень приятный вкус. Мне очень понравился такой салат. Летом я его никогда не готовлю, потому что его вот просто не хочется. Организм, избалованный овощами свежими, помидорчиками, огурчиками, просто его не хочется. А зимой салат из свежих овощей идет на ура. Второй редичный секрет – это редька с медом от кашля. Нужно из редьки срезать крышечку. Вот. Выковырять дырку в середине, заполнить ее медом, накрыть крышечкой, поставить в стакан. Можно поставить в какую-то чашечку, кому как удобно. Вот когда вот здесь образуется сок, смешанный, мед растает, и получается такая жидкость, такая желтенькая. Это и есть лекарство от кашля. Дети его пьют нормально, так как сироп получается сладкий. Можно давать его даже маленьким деткам. По 1 чайной ложке в день. По 1 чайной ложке, а взрослым по 1 столовой ложке. 3 раза в день. Не годится, когда дети после болезни долго кашляют. Кашель надо вылечивать, чтобы не перешло в хронический бронхит. Когда-то давно сестра мужа уехала жить на север. Муж у нее был военный. 2 маленьких деток, которые все время болели. Лекарства не помогали. Телефонов мобильных в то время не было. Писали письма, да переговоры заказывали. Она все переживала, что никак не может вылечить деток. Рассказала я ей про редьку. Этим рецептом я лечила своих деток, когда были маленькие. А сама переживаю, где же она возьмет-то редьку в Архангельской области. Через время пришло письмо. Благодарила. Вылечила деток. Она такая умничка. Купила в магазине редьку. Какая-то белая и красная продавалась. Я бы никогда не догадалась заменить. Она просто молодец. Купила, принесла домой, выдавила сок, смешала с медом. Детки кашлять перестали. Это к тому, что если не найдется черной редьки, можно использовать какую есть. Пусть ваши детки только радуют вас, а я придерживаюсь такого правила. Предупрежден, значит вооружен. Попробуйте вкусный салат
из вот свежих овощей. Сейчас-то, может быть, я же говорю, и не захочется. А зимою это будет как раз то. Вот такие два рецепта редькины. От кашля и салат, который я так и называю. Салат Льва Толстого. Удачи всем!